В Вашингтон. Едет делегация европейцев. Еще накануне приехал спецпредставитель Евросоюза по санкциям Дэвид О'Салливан. Кто еще пересечет Атлантический океан, пока доподлинно неизвестно. Обсуждать с Трампом европейцы собрались новые санкции против России. Брюссель на днях объявит о 19-м пакете. Хочет, чтобы к пакету присоединился и Вашингтон. У Кремлі на цю ініціативу відреагували різко. Глава МЗС Росії Сергій Лавров виступив із жорсткими погрозами та заявив, що колективний захід не на тих напав, сподіваючись послабити Росію санкціями. А от рот Путіна Пісков заявив, що ніякі санкції не зупинять РФ, і взагалі вони вже мовляв до всіх цих обмежень адаптувались. Санкції та паєстка дня яка старательно… старательно поддерживают во главе угла в первую очередь конечно киевский режим и также европейские страны и конечно же они делают все возможное чтобы вовлечь вашингтон в свою орбиту и навязать эти санкции вот это беспрецедентное количество санкций которое было введено против нашей страны за последние ну, можно сказать уже почти четыре года уже четыре года никакого эффекта не возымели они оказались абсолютно бесполезными с точки зрения оказания давления на Россию. Россия последовательно идет по пути достижения тех целей, которые были поставлены. Россия последовательно придерживается точки зрения, неоднократно озвученной главой нашего государства, о том, что для нас было бы предпочтительным достигать наши цели и обеспечивать нашу безопасность политико-дипломатическими методами. В то время, когда это невозможно из-за отсутствия взаимности со стороны европейских государств, со стороны киевского режима, мы продолжаем специальную военную операцию. И э, никакие санкции э, не смогут э, заставить э, Российскую Федерацию изменить э, вот эту последовательную позицию. Зараз Европейский Союз розглядає возможность запроваджения новых санкций против низки российских банков та энергетичных компаний. Але Сполучені Штати наполягають на вторинних обмеженнях саме проти покупців російської нафти, зокрема Індії та Китаю. Дональд Трамп сам вже подвоїв тарифи щодо Делі до 50%. Тепер же чекає цього від Європи.